Всем добрый день. Значит, проблема с тормозами. После стоянки, даже вот, допустим, вечером поставил, на сигнализацию ставил, естественно, на ручнике. Утром начинаешь ехать, и некоторое время скрипят тормоза. Автомобиль Kia Rio 3. Вот борюсь с этой проблемой следующим образом. При каждой смене колес весной и осенью, потому что эта проблема, как правило, весной и осенью наиболее так остро встает. Снимаю при замене колес, снимаю вот эти направляющие с колодок. И вот здесь вот все чищу. Вот эти вот места. Вот здесь колодки прочищаю обычной металлической щеткой. Наношу тонким слоем высокотемпературную смазку. И проблема уходит. Но вот хватает ее ровно до следующего влажного сезона. Это весна-осень. Думал, что проблема только у меня, но у меня две машины Kia Rio, и такая проблема на обеих машинах. Кто знает, как выйти из этой ситуации по-другому, подскажите, пожалуйста, в комментариях.